В принципе, другого черфинального матча між командами Говерла та Кремль, поставки команди гостей, гравець команди Максим Балашов тренер, і тренер Ігор Будь ласка, Максим, матчу. Хочу поздравити команду Гаверло. Хорошо, в принципі, грали. Виграли в концовке. Но по нашей игре мне сложно что-то говорить, потому что сегодня команда играла, скажем так, в защите я. В принципе, мы доволен, как мы играли, потому что 59 очков всего лишь забили нам. Но нападение это сегодня была совсем другая команда, потому что передерживали мяч, пытались играть один в один. Вот не скажем, баскетбол для нас. Поэтому, скажем, концовки были завершающие по атаке до секунды, две секунды до конца оставалось. Поэтому, вот, но по защите, в принципе, мы неплохо справлялись сегодня. Но нападение было у нас плохое. Ну, я с Максимом согласен, потому что нападение было просто кошмарное. Сделали все наоборот, то, что мы планировали сыграть здесь в Анафранковском. Ну, по накалу могу одно сказать, что четвертьфинальные игры, они все время такие. И получилось, что разница 56-59. Это все еще от нервов, которые ребята из той команды, из нашей команды немножко перегорели, потому что было много потерь, таких глупых, которые не позволили тебе в Суперлиге такие потери делать. Ну, еще тоже хочу поздравить Славана Франковского, ждем вас в гости. Какие у вас очевидные третьего матча? Что будете готовить? Суперник знакомый, вам уже ну, по большому счету сюрпризов не мы не можем приготовить, не они. То, что на каком уровне мы сейчас есть, на таком уровне и будем играть. Единственное, что позволяет нам плюс, это домашняя стена. последний ваш тайм-аут, все цело, две атаки против двух зонных захистов бывали, команда ничего не могла сделать. В чем была причина, что вы на тайм-ауте им рассказывали? Ну, причина была в том, что у нас пятого номера сейчас нет, и играли, я Рик, играл четвертого, Юра играл пятого. То, что я нарисовал, они не до конца просто сделали. Хотя свободные броски были, трехочковый Юра бросал свободный, то, что не забил. И второй бросок тоже был свободный, только что не забили. Yes.